Привет, меня зовут Лена. Я готовлю ПП-десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить безглютеновое песочное печенье. И мне кажется, что именно безглютеновое печенье нужно признать лучшим песочным печеньем, так как оно превосходит классическое по степени рассыпчатости. В этом видео вы узнаете сразу два его рецепта. Нам понадобится 140 грамм безглютеновой муки. У меня это мука зеленой гречки, но можно выбрать и другие виды муки. Добавляем 15 грамм псилиума. Он поможет нам заменить глютен. Псилиум – это натуральный ингредиент, крайне полезная клетчатка, мягкий сорбент и пребиотик, который улучшает пищеварение. В общем, поводов его использовать очень много, не только непереносимость глютена. Даже эклеры можно приготовить без глютена, если использовать этот волшебный ингредиент. Их рецепт уже есть на моем канале, оставлю для вас ссылку в описании. Добавляем пол чайной ложки разрыхлителя, подсластитель по вкусу и перемешиваем все сухие ингредиенты. Отдельно соединяем одно яйцо, 100 грамм масла, у меня это масло ги. Все ингредиенты должны быть комнатной температуры. Сюда же всыпаем сухие ингредиенты и перемешиваем. Теперь в это тесто нужно добавить немного воды. Добавляйте по чуть-чуть, чтобы тесто не стало излишне жидким. У меня на такое тесто уходит около 25 грамм воды. У вас может уйти больше или меньше, в зависимости от размера яйца и вида муки. Поэтому ориентируйтесь не на количество воды, а на консистенцию теста. Оно должно легко формироваться в единый комок, а при нажатии этот комок не рассыпается. Перекладываем тесто в пищевую пленку и отправляем в холодильник примерно на 2 часа. По истечении этого времени можно лепить печенье. Формируем небольшие шарики и сплющиваем их немного, добиваясь формы шайбочки. Получается целый противень печенья. Можно придать ему необычную форму с помощью нажатия вилкой. Толщина печенья в этом варианте у меня около 6 мм. Отправляем печенье выпекаться в разогретую до 200 градусов Цельсия духовку примерно на 25 минут. Готовность печенья можно увидеть на разломе. Видно, что не осталось сырых участков. Это печенье получается очень рассыпчатое, по-настоящему песочное и очень ароматное. Второе печенье готовится полностью аналогично, отличается лишь один ингредиент. Нам понадобится 150 грамм безглютеновой муки. У меня это также мука зеленой гречки. Полграмма ксантановой камеди. Этот натуральный ингредиент также хорошо поможет заменить глютен в рецепте. Пол чайной ложки разрыхлителя и подсластитель. Перемешиваем все сухие ингредиенты и отдельно соединяем яйцо комнатной температуры и растопленное масло ги 100 грамм. Размешиваем венчиком. Всыпаем сухие ингредиенты и перемешиваем. Добавляем воду до нужной консистенции. Должно получиться тесто, которое легко формируется в единый комок, и при нажатии этот комок не распадается. Перекладываем тесто в пищевую пленку и отправляем в холодильник примерно на 2 часа. По истечении этого времени присыпаем поверхность мукой и раскатываем тесто тонким слоем. Холодное тесто не очень легко поддается раскатке и поначалу немного трескается. Дальше процесс идет быстрее. У меня пласт теста около 3 мм, можно больше, можно меньше. Чем толще будет печенье, тем дольше оно будет выпекаться. Вырезаем печенье любой формы, у меня это будет форма звезда. В чем особенность теста без глютена, при раскатке и формировании оно может сильно крошиться, и такую тонкую печеньку будет буквально невозможно перенести на противень в целости и сохранности. В моих рецептах нам отлично помогает ксантановая камедь и псилиум. Как видите, печенье имеет прекрасную форму и с тестом легко работать. Обрезки я формирую в комок, снова раскатываю и вырезаю еще печенье. Отправляем печенье выпекаться при 200 градусах Цельсия около 12 минут. Готовность печенья также можно увидеть на разломе. Видно, что не осталось сырых участков. Получается вот такое очаровательное печенье. Очень легко в приготовлении и очень вкусно. По любому из рецептов можно выпекать и тонкое, и толстое печенье. По вкусу и текстуре эти рецепты тоже не отличаются. Оба вида печенья очень хрустящие и очень вкусные.
Настоящее песочное печенье, которое ничуть не уступает своим глютеновым собратьям и даже превосходит их по рассыпчатости и текстуре. С маслом ГИ в составе аромат просто непередаваемый. Кстати, если вам интересны другие рецепты без глютена, рекомендую заглянуть в мой плейлист, который так и называется «Без глютена». Там уже очень много вкуснейших ПП-десертов. Спасибо за лайк, готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Пока!